Короткое эссе на книгу «Домашний доктор», изданную в Америке, переизданную в Москве. «Домашний доктор». Раздел «Мастопатия». 16 способов уменьшить болезненность. Измените диету. Тревожный сигнал. Оставайтесь стройной. Ешьте богатую витаминную пищу. Перейдите на маргарин. Не теряйте спокойствие. Сократите потребление кофеина. Откажитесь от пиццы. Держитесь подальше от диуретиков. Попробуйте лекарственные препараты, которые продаются без рецептов. Приложите холод. Приложите тепло. Подберите себе хороший безгальтер. Подумайте, прежде чем принимать противозачаточные. Попробуйте массаж. Все от нервов. Теперь коротко медицинская часть программы. Согласно Атласа Анатомии Человека, грудная железа и щитовидная железа кровоснабжаются и управляются мозгом через нерв, проходящий по спинному мозгу, выходящий из плетения седьмой шеи на второй грудной позвонок, продолжающий свои движения до вот этой точки. Здесь они раздваиваются, и одна из них, название рекуренс возвратный нерв, артерия вена, иннервирует, управляется и кровоснабжается щитовидка, вторая ветка идет в груди и кровоснабжает грудь. Поэтому все вот эти непонятные кисты в груди, щитовидной железе, это в случае зажатия нерва смещенным позвонком, вы сутулитесь, банально сутулитесь. Натягивается нерв, вызывает болевой спазм, спазмируется отток жидкости. И сосудики имеют, называется, псевдокисты. Расширяются от повышенного давления в груди и в щитовидной железе. Лечение в правлении седьмого шейного позвонка. Альтернативы нет. Одна процедура и мастопатии нет. Процедуры применяются до и после физическое воздействие на грудь. Оно же нам сигнализирует, что происходит с железой щитовидной, потому что один и тот же нерв, одна и та же артерия, одно и то же управление центральной нервной системой. Нажимаю на грудь, вы мне говорите, больно, не больно, неприятно. Какое ощущение вы получите? Придавливаем. Немного неприятно. Неприятно. Это не худший вариант. Первично. Выравниваем позвонок в его. В прямом положении. Проверяем всю шею на подвижность. Проверяем ротацию шеи. Совершенно свободная ротация. Потому и не очень яркие ощущения. Вот пленники щелчок. После этого, подчеркиваю, процедура проводится только человеком, который прошел обучение у нас нигде больше. Потому что перелом ключиц никому не нужен. Таким образом, фиксация там, где надо, деревянная палочка смещенная поддерживает. мы говорили в предыдущем с мы его через не дай бог не давя на гортань мы, мы просто смещаем назад, рассутуливаем. Если у вас ощущение комочка, да. Я придавлю грудь, контроль. Не больно. Мы вот одно я. Продолжаем разговор о книжке «Домашний доктор», изданной в США, переизданной в Москве, в которой определяются принципы лечения на дому всего, что только шевелится. Повторяем, точнее выделяем из раздела «Мастопатия», о котором мы уже говорили, маленький подраздел. Подберите себе хороший бюстгальтер. Плотный бюзгальтер, такой, как носят бегуни, может предохранить нервные волока в груди, уже растянутые наполненной водой с тканью, от дальнейшего растяжения. Некоторые женщины считают, что полезно не снимать бюзгальтеры ночью, сообщает доктор Радио. Видели ли вы когда-нибудь женщин с пышной выделенной грудью, которые идут необъятным животом, и живот колышется от воды. Так вот, вопрос, который мы провели среди этих женщин, выявил, что третий, четвертый, пятый размер груди в подростковом возрасте предполагает, что девочка пугается и э, хочет выглядеть эстетично, и кажется, что она висит, и она надевает тугой лифчик, чтобы приподнять грудь. Каждый кто знает в своем классе одноклассницу с пышной грудью, знает, что у нее сзади всегда на спине аж перетянутый был лифчик, которым она пыталась, чтобы грудь не колыхалась в подростковом возрасте, приподнять ее и зафиксировать, чтобы она выглядела красиво. Так вот, если вы возьмете взрослую женщину с пышными формами, с огромным животом, который колышется, как будто налит водой, у этой женщины вы обнаружите по привычке носимый тугой лифчик. Если две шлейки лифчика сдавливают место, где под ребрами расположены почки, почки начинают неадекватно выводить воду. И приводят к выднению, к наполнению подкожно-жирового слоя водой. Наше лифчика путь к огромным жидким формам.